Я не ожидала, что будет очень много вопросов. Надеюсь, у Савченко надо фильм «Правда», потому что сейчас появляется в такой ситуации, которая происходит. не все люди могут находиться и видеть, слышать эту правду. этим операторам, этим режиссерам, каким-то планом, своими действиями, которые показали людям о том, о том героизме, который выдерживает познакомиться с Также хотела увидеть этот фильм, хотела больше узнать о Надежде Савченко, потому что этот человек профессионально цепляет э, нашу победу, нашу свободу. Я очень благодарна, что Богу, что есть такой человек.